Так, двигатель уже вот почти собранный, короче. Это вот мотор, который мы заказали. Это навесное все с того двигателя, который битый пришел. Помпа ударена, менять. Шкив менять. Шкив и помпу. Шків на помпі. Да вон помпа снизу. Воно служить на криве вдар. Короче, помпу меняем, да, получается? Вот он, да. Давай Кешенька. Ті болти, що не попадали. Привет. Короче, вот Шків, это. бачиш, шків ось помпу ударило, крильчатку сюди вибило. Вона сюди вилізла. Рядом. Вона должна бути под лицо, вилізла. Хорошо. Кириленко. Кеша Кириленко.